Приветствую. За кого воюем? И. За Россию. А где находится, да. если не секрет? Неважно. Еще раз. Неважно. Неважно. В... А, я думал, населенный пункт где-то в Курской области. Неважно. Призывники? Срочники? Нет. Призывники и срочники это одно и то же. Контрактники. Контрактники? Че, подписали себе да. смертный приговор? Почему сразу смертный приговор? Ну вы знаете, сколько ваших ребят удобряют украинскую землю? Знаешь, сколько украинцев удобряют? Так дело в том, что люди защищают свою землю, а вы пришли как... Гитлеровская Германия это чего? пришла в 1941 году на территорию Советского Союза. Вы ничем не отличаетесь от, от Гитлеровской Германии. Совет, Бывшего Советского Союза. Субъект, который Советского Союза. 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 Не, так. Вы же ничем не отличаетесь от э, Гитлеров. Украина, по факту Украина это часть территории России, блядь, она просто вышла из объектов, из объектов сейчас территории России, нахуй. когда был распад СССР, по факту, это, для территория России, ну ясно так... Когда-то Аляска была территория России. Почему вы не пошли на Аляску? Аляска она... тоже была территорией. Знаешь, почему не пошли на Аляску? Она боб. Была... Слабенькие вы. За два с половиной года со второго места. Ладенький. Со второго места опустились на шестое. По какому? Почему? По какому рейтингу? По мировому. Мировому в плане чего? В плане армии. Была вторая армия, вторая, а теперь оказалась вторая в Украине. Ты уверен в этом? Ты думаешь, что это конец? То, что Украина возьмет вверх своей малочисленностью и постоянными поставками вооружения с Запада и наемников? Ты думаешь, Украина воюет своими силами? Я скажу тебе, нет. Нахуй. Там это в основном воюют Советский Союз победил Гитлера своими силами. Советский Союз победил Гитлера своими силами. Почти в основном были силы потраченной Советского Союза. Так я, я же спрашиваю. Сейчас та же самая ситуация. Ты думаешь, что с помощью поддержки стран НАТО Украина сможет победить Россию? Так это все к этому идет. Ты что, не видишь? Я так не, Смотри, я так не думаю. Просто... В Балтийские в республики и Финляндию стягиваются войска НАТО. В один момент просто будет то, с Москвой то же самое, что и с Берлином было в пятом году. С одной стороны зайдут союзники, не... а с другой стороны зайдет армия Украины. Вот и все. Я вы вот вы этим, что? А что вообще не российских... Мы берем ваши украинские села, города нахуй, нам говорят просто отступать нахуй. Соответственно из этого можно сделать э, вариант, э, как это, это называется, выводы. Выводы, то что идут не мы, как бы не наше государство, а люди повыше, понимаешь? Так я же и объясняю. Все идет к тому, вы что не видите, что вы в данный момент подписали себе смертный приговор. Да, приговор. Вас Путин развел Россия... как лохов. Вы умрете. Россия на так этой войне, так... понимаешь? Короче, Россия. И так и так победить в этой войне. Вы в чеченской войне не могли первой победить. О чем ты говоришь? Чечня в сто раз меньше Российской Федерации. О чем ты говоришь? Победили. Почитай историю войны с Чечней. Первая чеченская война. Мы если, же победили. Если не устраивает этот факт, Мы почитай, как Советский Союз победил Финляндию, если ты знаешь историю, которую он не смог победить. Почитай войну в Афганистане. Какой итог по О чем ты говоришь? Какой итог по итогу? Россия... Россия везде выходила сухой, понимаешь? Сухой? Знаешь, как выйдет в этот раз сухой? Так как Советский Союз развалился после Афганской войны, так же и Российская Федерация развалится после этой войны. Вот ты по национальности, вами... по этнически, ты какой нации принадлежишь? Я русский. Русский. Словении, Оте да. Отец россиянин и мать россиян. Ну, русские. Да. Понятно. А родом откуда? Где родился? В каком месте Российской Федерации? Хабаровск. Хабаровск. Еще, наверное, и украинская фамилия, блин. Ты историю Украинскую знаешь грилья, края? Знаешь, что, что? такое зеленый клин? Наталья. Нет, Москве. не знаю. Ну вот почитай. Может, ты корни свои найдешь. Кто ты и как ты? Ну, зачем мне знать свои корни, я и так знаю? То, что ты знаешь, это тебе навяз... навязало окружение. С чего вдруг окружение? Корни что, <смех> <смех> я тебе говорю, почитай историю Дальнего Востока и что такое зеленый клин. Посмотри внимательно на свою фамилию, может докопаясь до истины. У меня фамилия Громов, как она может быть украинской, скажи мне. Не, я же ничего не говорю, украинская она или не украинская. А то, что на Дальнем Востоке жило очень большое количество выходцев из Украины, это факт. Ну, жили-то жили, -то жили что дальше? Ну, так я же говорю, может, твоя бабушка была родом с Украины. Ты сейчас, ты сейчас воюешь против той страны, откуда была родом твоя бабушка. Какая разница, блядь? Смысле, я ты мои предки, разница? скажи мне, пожалуйста. Зачем, а, ты, зачем ты пришел на чужую землю, объясни мне чужую землю, почему она чужая? Это территория Советского Союза. Так я же объяснил тебе, Аляска тоже была когда-то Российской Федер... не Российской, а Российской империи. Почему вы не пошли на Аляску? От ты Хабаровска, делаешь глупые выводы. От Хабаровска ближе пойти на Аляску, честно тебе скажу. Меньше километров. Ты делаешь территории. максимальный букву. А знаешь, почему вы не пошли на Аляску? Ну, почему? И же бомбили своих же, скажи мне, пожалуйста, почему Киев бомбил? Есть отчеты ОБСЕ, которые говорят, что ваша пропаганда лжет. Вот и все. Никто никого не. А показывает. ваша пропаганда? Понимаешь, есть международные организации наблюдательские, которые говорят факты, независимо от того, что говорит российская пропаганда и что говорит пропаганда в Украине. Понимаешь, что такое международная организация? Америки, которая ходит под Байденом? А что с Байденом не так? Ну, блядь, ты видел этого долбоеба? Очень просто. Ну, понимаешь, если сейчас переходить на личности, если ввести в Google хуйло, то ты знаешь, кого высветит. На Байдена? Физили. Нет, ты ошибаешься. Попробуй, у тебя телефон это... есть. Введи слово на русском языке, худо", и тебе выдаст. Так что... Надо также вести, блядь, самого главного наркомана мира, блядь, выведет на Кузнецкого. Ну, попробуй, я не думаю. А вот одно слово хуйло можешь проверить. Он товарищ ничем не занят, у него телефон есть. Твой телефон занят, он может попробовать. Просто на русскими буквами набери хуйло. Зачем, Зачем мне это делать? делать? Не, ну так ты же на личности сам перешел. Я тебе говорю, пример привел. Ну попробуй. А Че, боишься ввести это слово или чё? Не мне уводить? Я почему а не, должен бояться, что... Я товарищу чтобы... твоему говорю. Он ничего не боится, Всего потому что мы, мы... с сегодняшним телефоном разговариваем. А, понятно. Один телефон, остальные забрали? Забрали. Ну, из того, что я видел по новостях, не, не у тебя... Нет, вот он, видишь. Не учитывая пропаганду, О. так я видел, в Курской области у срочников забирают телефоны и, и разбивают. Не знаю, правда это или нет. Это вам судить. Если вы в Курской привет, области, привет. то вы лучше знаете. у телефоны вообще срочникам запрещены. Ну, помимо кнопочных. Телефоны с расширенными мультимедийными возможностями запрещены вообще в армии, по сути. А что а а так случилось? Не знаешь? Как... Не знаешь, почему так случилось? Что? Не знаешь, почему так случилось. Сначала Вы... разрешали, а теперь запретили. Это запрещено еще с давних времен. С давних времен? Как только пошли смартфоны. Как только пошли что? Как только пошли а смартфоны. Ага, то есть нельзя было смартфоны до начала войны вообще. Ну, каждый, а, в армии конкретно нет. Ну, ну каждый солдат снимал видео правдивые о войне. Показывал о том, что из 15 человек диверсионной группы выживал один человек. И это просто не понравилось Москве. Вот и все. Слышала таких историях? В армии телефоны запрещены уже давным-давно, понимаешь? А почему так Они конкретно я... сначала, а, а почему так Яро начали бить их прямо сейчас, вот пару месяцев назад, после Курского и наступления. Когда били? Не Они знаешь били к деревьям, блядь. Они били. Так я же говорю, почему это случилось после Курского наступления? Не... Не... Логически подумай. Это, этот фактор, ну, то что разбивает телефоны, прибивает их блядь, к дереву. Это уже давным-давно зародилось в армии. Так нет, Понимаешь? так объясни, почему это участилось после Курского наступления? Участилось и запродолжилось. Хорошо, почему это более резко количество подобных ситуаций увеличилось после Курского наступления? Ответ нет. очень простой, Но... логики даже не надо включать. Но... Москва хочет скрыть правду о ситуации на войне. Вот и все. Какую правду находящийся в сказать? скажи мне? Что-что? Думаешь, то, что если войска НАТО, блядь, вот такие наемники вошли нахуй, и какая-то часть украинцев вошли в Киев, ой, блядь, Киев нахуй, в Урск, то ты думаешь, что они дойдут до Москвы? Нет, Это так зачем? Такое твое Я мнение? Я не говорю. Я же не есть главнокомандующий. Я не решаю подобные вещи. Я предполагаю только... Что э, война закончится так же само, как и Вторая мировая. Только на месте Берлина будет Москва. Вот и все. С одной стороны зайдут натовские мне войска, кажется... а с другой стороны зайдут... Потому что зачем, зачем России проигрывать в этой войне, войне, если у нас имеется ядерное вооружение, скажи мне. У нас э, есть ядерное, ядерное держава целая. И... Сколько, сколько лет не используется ваше ядерное вооружение? А зачем его использовать, скажи мне? Вот. А сколько лет прошло после того момента, как была выпущена последняя ядерная боеголовка? Когда испытывают ядерное не все новости, это а определенная часть. А. Они могут испытываться, блядь, Годно, просто об этом никто не будет знать. А какая, какой срок годности ядерной боеголовки? Этого не знаю, я не ракетчик, извини. Понятно. Я тебе хочу сказать, что приблизительно 70% вашего ядерного вооружения не боеспособно. Откуда можешь у тебя почитать, может быть такая информация? Можешь, можешь почитать аналитику. Аналитику? Аналитика откуда попасть? Это США? Байт, Байден написал, как ты говоришь. Байден написал, боже. Прикольно, прикольно. Все равно Украине не победить в этой войне, понимаешь? Просто не получится Нет, у нее выиграть. Ну, конечно. Никто же не говорит, что Украина сама победит в этой войне. Я даже не сопротивляюсь этому. Поддержкой. Советский Тран, Союз НАТО? тоже не, не мог победить Германию, но получилось. Да, самому, сами, ну, самому Советскому Союзу не получилось, но ну, помогли, ну, правдами, неправдами. Ну, победили. а чей флаг? Подли, подняли флаг СССР, не Америки, не там, не знаю, других стран каких-либо, а именно российский, ну, СССРовский флаг подняли. Ну, и что это меняет? победила то Россия Ага, А в... в Грозном какой флаг подняли? Причем тут Грозный? Скажи мне, причем тут Грозный? Ну страна, Есть. которая называется Чеченская народная республика Ичкерия, да, победила Российскую федерацию. Чего вдруг она победила Российскую Федерацию? Республики Чечен... Чечня в Первой Чеченской войне. Кто победил? Я не знаю, кто там победил. Я не читал а, эту историю. А ты мне не это читал Хасаюртовские соглашения. Какие соглашения Я не читал ничего. Мне это неинтересно. Ну, мне ты интересно почитай, другое. Ты же военный. Ты должен знать, где Российская Федерация проиграла войну. Почему я это должен знать? Ты военный. Ты должен знать, ну, что я где твоя страна проиграла. Ну почему тогда Чечня входит в состав России? Ну потому что была Вторая чеченская война. Соответственно, что? Какие выводы делаем? Что будет Вторая украинская война, вряд ли. России уже не будет. С чего ты взял, что России уже не будет? Не будет, скорее всего, Украины, понимаешь? Так э, ты же не замечаешь. Я же общаюсь каждый день с, с представителями кавказской, кавказских народов. Я же слышу, что они И говорят. Что? Они только ждут. Они в ожидании. Что они ждут? ждут? Ну, раз, начало развала. И все начнется с Кавказа, увидишь. Твой Хабаровский край или Дальний Восток отойдет к Китаю. Курильские острова Японии, Калининградская область, Германия, Просто... Кенинсберг. Тот человек, который там будет, я говорю, как тот человек, который знает эту правду, блядь, Просто тупо сдерживает наши ебучие войска, нашу артиллерию, наши, блядь, баллистические ракеты. Вам тупо из-за этого тупо везет, очень сильно везет. А, то есть, кто? Э -э, Путин продался ЦРУ и сдерживает. Э -э силу российской армии, да? Он продался ЦРУ, скажи мне, почему? Ну, он сдерживает почему? Вот... полную мощь. До таких глупых людей как ты не доходит, то, что это война не наших государств, а людей повыше. Не президентов, а выше людей, которые стоят за ними, понимаешь? Это, во-первых, деньги. Во-вторых, это списание техники какой-либо, блядь, любой боевой техники старой, нахуй. Думаешь, вам Америка, вам Америка не поставляла старую военную технику? Я, блядь, буду в этом сомневаться, если она такого не делала. Вполне возможно. Старые, поставляли старые, блядь, артиллерийские оружия, гаубицы, нахуй, блядь, танки. Не только современные вот эти вот, которые там какие-то катаются, Абрамс или что там. Uh, не только вот эти авто автоматы и прочие снаряды. Это все, блядь, более чем уверен, что это все должно было списаться. Просто это как бы очень-очень много денег нужно потратить, чтобы это все списать и утилизировать. Так же и у России, понимаешь? Куда-то надо старую технику. Так, я не пойму, к чему ты... Ну, в чем смысл твоего умозаключения думаю, Что, как бы, воюем не мы, а люди повыше. Типа, блядь. Все будет зависеть от тех людей, которые находятся повыше. То есть, блядь, как бы... Э, что, Контракты контракт идти Конечно. на войну с Украиной Путин подписал? Мне кажется, ты подписал Я и твой товарищ. Я тебе говорю о другом, ты сейчас мне говоришь о совсем другом, блядь. Путин же не воюет в окопах, ты воюешь. Тем более, ты по собственной воле подписал. Ну, может, там доб... добровольно-принудительно, не знаю, но... Вполне возможно, что добровольно, принудительно. Чего такие выводы? Боже, ты такую не несешь, я отвечаю. Я тебе говорю сейчас о людях, которые стоят выше Путина, блядь, и выше власти вашего там Зеленского, выше власти америкосовского президента. Есть люди выше, понимаешь? кто это? Выше это. Планетяне, что ли? Зеленые человечки? Какие зеленые человечки, блядь? Ну, в Крыму. Не в Крыму знаю, почитай. Наверное, это вылезли. Блять, и так далее, блять. О, ты сказок начитался, понятно. Сказки, блять. Во-первых, этим миром, блядь, как я могу тебе сказать, точно правят деньги, нахуй. И пока там не отмоется определенная сумма денег, нахуй, война не закончится, я тебе скажу так. Ага. Так когда закончится, по твоему мнению? А ты сам откуда? Не в этом году точно, и не в следующем. Киевская область. Откуда, откуда? Киевская область. Киев, знаете? Это не новое. Киев за три дня, помните? Ну так-то наши войска, наши войска выбросили за 50 километров от Киева, понимаешь? Так, подожди, был Где Киев у... за три дня или нет? Наши войска выбросили за 50 километров от нет, Киева. Нет, так обычный вопрос. Захватили Киев за три дня или нет? Просто скажи да или нет. Че здесь такого? Я а? понимаю, нет на... Но... Нет, а закончил, Херсон навсегда получился или нет? Херсон как бы блять все И равно там русские Как большие такие, знаешь, Россия здесь навсегда блядь. В Херсоне получилось? Знаешь, вот когда дадут определенную команду фат, нахуй тогда. А то есть э -э если... разглагольствовать. Если... Если тебе верить, то получается, вы еще даже не начинали, да? Да, мы действуем согласно... Ага, то есть Путин говорил... Слушай, Путин говорил два года назад, что мы еще не начинали, прошло два года, и вы говорите, уже обычные солдаты, мы еще не начинали, да? Как бы, да, блядь. Как может быть иначе? То есть, получается, у вас торможение на два года от Путина получается. Путин два года назад сказал, мы еще не начинали, а теперь обычный солдат говорит, мы тоже еще не начинали. Я внимательно, смотри. Думаешь, блядь, с помощью даже поддержки сил НАТО Украина бы смогла бы нас просто нахуй как-то оттеснять и побеждать? Я тебе скажу, нет нахуй. Потому что, во-первых, у России э, больше, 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 блядь, запас и самоконструкция, то есть мы, кон мы конструируем это сами, то есть мы производим танки, самолеты, истребители, артиллерийские установки и прочую по иботу, Россия производит сама нахуй, без помощи других государств. Это во-первых. Во-вторых, если бы, если бы все делалось по уному, они а стояли тупорывых, блядь, командующих генералов, которые, блядь, там отвечают за определенные участки фронта, нахуй, был один генерал, который был охуенный мужик. Он вначале делал бомбардировку самолетами, нахуй, то есть и само... проходили самолеты, потом проходила артиллерия, потом только наши люди шли на штурм. Таким образом, мы взяли 80 километров, нахуй. 80 ебучих километров вашей ебучей территории. Так это ты же говоришь, это русская земля. Ну, бля, по факту да. Ага, понял. Все, давай. Все, давай. Слава Украине. Ублюдки.